Короче, мы сегодня психанули и решили покататься по песочку на пляже. Я завяз люто, вот где-то там в песках зыбучих. Антоха на своей модной точиле, короче, меня вытащил. В общем, спустил колеса, молясь, и прям вообще все, тачка едет, можно по песку кататься по такому вообще прям без проблем, ничего не вязнет. Вот такая вот, короче, у нас красота.